посмотрим, сразу протестируем э и сделаем анализ, стоит ли брать такие лампочки или нет. Ссылочка пришла вот так вот, без коробочек, я уже чувствую это. Коробочек там нету. Две лампочки. Заберем Пакетик. Ничего нету. Набираем пакетик пупырка, много пупырки разворачиваем. Угу. Такая пупырка, еще пупырки. Вот здесь Он Взял, скотчем приклеил лампочку. Отрезать. будем надеяться, что следа не останется от скотча вот такая вот одна лампочка и вот такая вот вторая лампочка больше ничего нет Итак, так вот эта лампочка на 5 ватт с соколем е14 Вот она не откручивается и вот это на 12 ватт с соколем d27 крутится но не откручивается сразу скажу качество но ну, на первый взгляд не очень не фонтан видел лампочки и получше в изготовлении кстати вот уже есть брачок лопнувший колпачок. Видно вам или нет. Вот царапина. Не царапина, а даже треснутая. Ну, давайте попробуем включить, вкрутить и посмотреть. Итак, протестируем лампочку с 14 цоколем. светит хорошо работает светит хорошо честно не знаю потребляемую мощность проверять не буду нечем сколько она выдает ватт тоже проверить к сожалению нечем но светит хорошо можем даже сравнить сравнить с энергосберегающей лампочкой как она светит видите это средний цвет средний средний свет Надо проверить. Нам надо проверить большую лампочку. Итак, уважаемые зрители. Я протестировал эту лампочку. К сожалению, показать э, здесь именно на этом рабочем столе я не могу, потому что у меня нету патрона, который бы я мог сюда ввинтить. Скажу так, лампочки работают. Обе вот эту лампочку я сравнил с энергосберегающей лампочкой на 20 ватт могу сказать вот это вот практически не светит то есть заявленные 12 ватт и указанные что она будет светить как 70 но глубоко ошибочно или я не знаю это может рекламный какой-то ход но они не светят на свои 12 ватт даже вот это светит на удивление 5 ватка то есть мне понравилось, как вот это светит. Это я заменю. Давайте я вам покажу, что внутри. Я наконец-то открыл ее. Сейчас я... Вот такие вот светодиодики. То есть, чем хороши эти лампочки, вы, если какой-то светодиод сгорел, вы можете его поменять. Можете отдать в ремонт, можете сами поменять. Вот такой вот колпачок. Вот такая вот лампочка, плата. Там провода, то есть эта плата снимается очень легко. Все меняется, колпачок ставится на место. Получается такая вот лампочка. Давайте я сейчас попробую вот эту лампочку скрыть, если получится, конечно. Ты. Да, еще намного сложнее, как оказалось. Вот так вот она скрывается. Давайте я вам еще раз продемонстрирую, как она работает. Вот так вот она горит. Сейчас я потушу свет и покажу, как она горит в темноте. Вот так вот она, в принципе, светит. То есть, как для ночничка нормальная вот так она светит без колпачка вот так она светит с колпачком вот такие вот две лампочки если вам понравился товар можете заказывать ссылка в описании будет и на товар и на продавца если вам понравилось видео ставьте лайки подписывайтесь на мой канал и до новых встреч